Заказали, короче, местную доставку в Баку. Сейчас будем пробовать. Сейчас будем смотреть, что нам привезли. Нам привезли 2 таких набора. Там вилки, ложки. Так. Такс. 2 вот таких вот контейнера. Вообще мы заказали курицу и рис. Сейчас посмотрим, что там. Открыли мы эту пленочку, и вот такое вот у нас интересное блюдо. По идее, это курица, а это рис.